Я хотел бы сказать, что что касается э, внешнеполитической и внутриполитической, она как бы направлена и, и вовне, и вовнутрь. И, кстати, э, она направлена на жителей тех регионов Украины, где э, гораздо выше э, телесмотрение российских каналов. Вот эта вот пропаганда, она делается абсолютно по образцам, по лекалам Геббельса. Э, я вас уверяю, это, это не фигура речи э, у руководства пропагандистских телевизионных служб государства российского э, стоят люди, которые очень хорошо знают уроки Геббельса и часто любят на него в, пары, э, в частных разговорах ссылаться. типа, э, знаете, э, чем страшнее ложь, тем легче в нее поверить. А что касается прокуратуры, вот вы знаете, извините за то, что я, может быть, апеллирую к российскому опыту, но вот в августе 91 -го года, когда была попытка, когда еще был Советский Союз и была попытка путча ГКЧП, вот Ельцин как действовал, вот с него надо брать пример, он штамповал и тиражировал в общественном мнении простые понятные указы. Людей, захвативших власть или попытавшихся захватить власть, объявить вне закона. Все граждане, которые могут знать их нахождение, там, помогайте их задержать и выдать. Да? Вот так надо, понимаете, вот объявить этого самого гоблина, или как там его кличка погоняла, как говорится, вне закона, и призывать граждан там за хорошие деньги и выдать его в руки правосудия. В конце Они... концов, где где украинские черт возьми спецслужбы взять и выкрасть его да и привести там в кандалах и без погон как говорил один герой одного телефильма да вот куда-нибудь в Киев